Всем привет, парни. Такое дело, нахуй. Короче, у меня теплообменник Ford Transit. Теплообменник просто-напросто нахуй был заглушенный, потому что прогорел в свое время. Его прошлый владелец просто заглушил, оставил там на месте. ЕГР тоже на месте, все. Но что ЕГР заглушен, что теплообменник. Значит, смотрите, в чем проблема. Засвистела турбина. Свист стоял ужасный, нахуй. Машина не ехала толком. Поехал на диагностику. Диагностика показывает заклинивший актуатор турбины. После недолгих раздумий, так как у меня, скажем, турбина уже давным-давно не новая, и как бы и крыльчатка такая уже слабенькая, нахуй. Я подумал и решил, купил, короче, новую турбину и потратил на это, блядь, энную сумму денег. То, если кто знает, это, блядь, в районе 38 тысяч. Значит, охуенные деньги по нашим временам. Купил я, значит, эту турбину, все, поставил ее, нахуй. Радости моей не было предела буквально 2 дня. После этого машина вообще отказалась ехать и точно так же засвистела, загудела и забринчала. Приехал диагност, опять же показывает актуатор турбины, все понятно. Пытаюсь его руками сдвинуть, отстегнул, ни хера не получается. То есть там внутри геометрия заклинила. Значит, беру старую турбину, несу ее к машине, подкинуть просто на фишку актуатора, чтобы проверить, может, в проводах проблема или еще что-то. Как она, короче, будет себя вести. Пока нес ее с коробки, вот коробка у меня. В коробке в этой была новая, я ее поставил, туда старую засунул. Пока нес старую турбину, слышу, что-то бринчит в ней, звякает. Каково же было мое удивление, когда там звякало, вот эта вот хуйня вывалилась оттуда. Башку я долго ломал, в чем проблема, что за хуйня и откуда она вообще взялась. Толщину замерял, там что-то 0,8 она где-то. Металл этот. Позвонил прошлому владельцу, говорю, так и так, братан, говорю, как ты глушил его, он мне объяснил. Я говорю, что-то какая-то хуйня. Скидываю ему этот кусок, он говорит, я не знаю. Может, внутренность турбины. Для примера, вот рядом с зажигалкой положу. Рядом с зажигалкой. Для примера, вот такой кусок. В турбине там их просто такого куска быть не может. То есть вот у меня разобранная турбина. Чисто горячий кожух снял. Посмотреть крыльчатку. Это новая. Как бы все, в принципе, целое, нахуй. Но после того, как я снял коллектор, я охуел, пацаны. Вот сюда ставится теплообменник, тот самый. А вот она, сука, заглушка этого теплообменника, который стоял. После того, как я снял теплообменник, у меня вывалился еще вот такой кусок. То есть, это, грубо говоря, пазл. Она просто, сука, сгорела. После этого вот этот кусочек маленький попал в горячую часть турбины, в кожух. Заклинил нахуй мне актуатор, крыльчатку. То есть, кто знает, как она устроена, то есть. Кто знает, как устроена турбина. Крыльчатка. Вот актуатором. Она открывается, закрывается. Не знаю, видно, нет. Короче, она ее просто, сука, заклинила. Когда этот кусок вывалился, ставлю я старую турбину чисто на место.
Ну, фишку подцепляю. И у меня по фишке, нахуй, все, ошибка пропадает, актуатор задвигался. То есть, короче говоря, лоханулся я нахуй по полной, блядь. 2 турбины у меня теперь. Ну, одна под убитий, конечно, вторая целая. Вот этот кусок металла немножко навредил в старой турбине. То есть он там одну лопасть так чуть-чуть подзагнул. Ну, не критично. Главное, чтобы у нас холодная часть была в норме, которая нагнетает воздух. Как бы, значит, что будем делать? Этот металл для заглушки очень тонкий. Это, блядь, я не знаю, фольга какая-то, шпатель или что. Вот берем вот такой металл. Будем ебашить его в 2 раза. Между ним ебанем вот такой цемент для глушителей. Грубо говоря, как герметик, 250 рублей он стоит, нахуй. И что я хочу? Теплообменник я выкинул нахуй. ЕГР мне прошили, прошивку поменяли. ЕГР тебе просить не будет, я его тоже выкину нахуй. Короче, машину перепрошил. ЕГР тоже снимаю. Вырезаю этот металл. Вот сюда его отрезал вот часть нахуй теплообменника, чтобы у нас лучше, так скажем, сцепление было, прижимная часть. И просто-напросто вот сюда прокладываем нахуй вот такую вот заглушечку. То есть между ними будет металл в 2 раза, и мы болтиками это все притягиваем. И будет, я думаю, пиздец как надежно. А какой итог этого всего? Наверное, скорее всего, я посоветую, если у вас теплообменник прогорел, все-таки как-то изъебаться его и снять. Многие говорят, что это нереально, что это пиздец, геморрой и так далее и тому подобное. Теплообменник держится, по крайней мере, на Форде, на Транзите, не знаю, как на остальных. Держится вот за одно вот это ухо, которое находится возле ЕГРа. Изъебался я, как не знаю кто, нахуй, но я его открутил. Вытащить тоже было сложновато, но вытащил. Короче говоря, лучше, я думаю, сразу это говно убирать. Во-первых, места там больше будет. Нахуй лишний металл с собой возить, да? Это для тех, кто не меняет эти теплообменники. Кто меняет, как бы, ну, удачи, дальше меняйте, я не знаю. Я его открутил, не снимая коробки, не снимая, не опуская коробку. Как бы изъебаться придется, но если захотеть, я думаю, поменять его, но не более 3 часов по времени делов, может 2. У кого какие руки. С моими варежками сложно это сделать, нахуй. Ну, как бы у кого руки поменьше, может и быстрее. Болтик один там на 10, на 6, ой, так, да, на 6, нет, на 10 у него. Подключик на 10. Этот болтик один держит со стороны ЕГР. Как бы по мне, так, наверное, лучше все-таки, если меняете, то попробовать изъебаться. Он маленький, как бы, в принципе, вылазит нормально. Повыебывался, но вылез. Кто глушит, ставьте металл потолще, убирайте нахуй его вообще, этот теплообменник, кольцуйте патрубки, блядь. И никаких проблем у вас не будет, нахуй. С тем, что, блядь, где-то дальше он там прогорит, где у него вылетит там искры, нахуй, с трубки. То есть вот как у меня было сделано. Вот этот вот подвод антифриза. Был патрубок длинный. Торчал под капотом. Не заглушенный. Он просто торчал. То есть, по сути, через него могла вся эта шлеп-ебань полететь под капот и устроить там, блядь, пожар и так далее и тому подобное. Так что лучше потратить время, но обезопасить себя и свой автомобиль. Все, всем спасибо, парни.